Всем привет! Вот этот домик мне дарили на день рождения. И вот надо его из этого собирать. Нашелся даже глаз от обезьяны. Надо будет его положить. И вот Артем сейчас делать любит. Может быть, он его соберет. И это видео выйдет на его канале. Я в него не играл вообще. Прям он там вообще у нас новый. Я его только смотрел и все. Такая вот дверька даже есть интересная, модная. Поэтому это, конечно, хорошо. А вот сами гномики, естественно. Так они выглядят. Они разные. Вот, если Артем захочет, то он это будет снимать и делать. Это выйдет на его канале. Делать можно разные домики по-разному. Вот их инструкции, как делать домики. И еще разные инструкции для домиков. И вот это вот уже, скорее всего, и вот этому вот дирижаблю уже, наверное, больше лет 20. Он уже такой старый, вот надо его вырезать, тоже этим надо будет заняться. Я, может, об этом выложу специальное видео. Здесь надо все вырезать, специально вставлять, делать. Это очень долго надо делать с отдыхом. Вот все инструкции. Поэтому этим надо заняться прям очень долго. Все делать. Это, конечно, очень прикольно. Просто мне еще некогда все делать это. Поэтому обязательно надо будет этим заняться, этим дирижаблем. Сегодня, завтра, послезавтра можно заняться им. Погода хорошая, я почему-то сижу дома. Вот не знаю. Как-то мне скучно почему-то на улице. Ну вот. И что я хочу еще показать. И вот сколько много у меня разных игрушек. Они были раньше моими, а теперь уже в них, наверное, играет Вика. Вот. Очень прям много. И вот я, когда был маленький, я в них прям любил играть. Еще вот много разных игрушек. Прям вся эта полка у меня в игрушках. И вот Артемина самая любимая игрушка. Он даже с ней спит. Вот такая вот. Привез он ее из Нижнего Новгорода. Вот прям полно разных игрушек. Прям бери и свой магазин прям открывай. А вот здесь разные старинные солдатики находятся. Я в них раньше тоже любил играть. Им уже очень много лет. Вот такие, к примеру. Вот пушечки. Это, конечно, очень прикольно. Я с Артемом играл. Сейчас уже почему-то я не играю. Мало времени, школа уже. В Сочи скоро уеду я. Поэтому как-то уже мне не до этого. Разные герои вот у меня. Очень, конечно, прикольно. Вот что солдатики. Вот железным солдатикам уже, наверное, лет 30. А вот этим вот мне их купили совсем недавно. Мне, наверное, было лет 10 или лет 9. Ну, вот так вот как-то у меня. Жарим рыбку мы. Сегодня прям очень сильный ветер. Я хочу посмотреть, как там вишня у нас. Созревает ли она или нет. Вот такая вот у нас вишня уже. Где птицы едят. Уже стало больше. Вот самая темная. Сейчас ее съем. Так, вот она. Вот такая вот у нас вишня. Кстати, шишки мы уже здесь везде убрали. И теперь уже можно играть в футбол, косить все. Очень хорошо прям стало. Без шишек. Посмотрим, как смородинка наша. Поспевает ли она? Поспевает. Это, конечно, тоже хорошо. И крыжовничек посмотрим. Как там у нас? О, красненький. Наверное, через 2 дня будет красный. Хорошо. Посмотрим, как там у нас калина. Помните? У меня прям вся была вот такая вот. А теперь уже стала поменьше. У меня, например, специальное видео, как все гусеницы все поедают. Можете тоже посмотреть это видео. Осталось шишки еще убрать здесь вот. Где мои елочки. Надо их тоже полить. А то засохнет. За это обещали дождь, кстати. И здесь у меня тоже такая драцена растет. Я поливал вчера ее. И сегодня еще будем, наверное, жечь костер. А то видите, сколько много костра уже. Надо жечь.
Еще останется шишки, надо убирать вот здесь вот. Можно убрать здесь немножко. И здесь останется убрать. Обрезаем чеснок, чтобы головки были помощнее. Вот сколько собрали мы клубники и земляники там. В прошлом году было вообще очень много, а в этом мало. Вот красивые розы у нас. Давайте посмотрим, есть ли у нас там птички гнездышки. Потому что в том году они у нас там жили. Посмотрим в этом году, есть или нету. В этом никого нету. А то уже печали бы. Вот гнездышко. И в том году они у нас там жили. Я уже снимала там разных видео про птичек. В этом году птиц у нас почему-то нету. Вот дождем мы костер и жжем. Уже вечер. Мы уже даже налили воду, чтобы прям сильным не был. Он прям вообще был очень-очень был сильным. Прям вообще таким был огромным. Здесь шишки мы, кстати, тоже уже, видите, убрали. Осталось убрать только здесь, и уже будет все. Решили мы пожечь костер, и уже он погас у нас. Жгли мы его довольно долго. У меня болела голова, поэтому я не снимал. Был он довольно большим, но не снимал я. Кстати, шишки мы уже тоже везде убрали, уже видите, ничего нету. Идем отдыхать на гамаке. Уже, кстати, тоже вечер, поздно. Ну, я думаю, на этом все. Всем пока-пока, до новых видео. И ставьте лайки. Кто не верит, можете зайти на мой инстаграм, ссылочку оставлю в описании, и там все увидите.